Ай, блядь, снова мы. Пиздец. Либо это читерство, либо я хуеплет ебаный. Я и нет. А в чем больше уверен, я бы их в гранатомет положил. Чё, куда? Куда летим? Да хуй, значит, надо посмотреть, подумать. Я предлагаю сюда долететь. В принципе, полетели. Прыгай. Это где, да, эти небольшой город из этих, из прицепов. Не знаю, почему одного на рейтинг, да, легче играть. Потому что на тебя один нападет, да. Вон со мной летит одна. С тобой? Вот она, гляди. А, пусть летит в тот корпус, я в этот. Набрал, блядь, Путин ПП, нахуй, мне пизды дали. Заебись. Ох, ты лежал-то, да? Да. Как она мне пизды дала, мне самому интересно. Блядь, он из этих вагонов не выпрыгивает, вот чё ж. Хуёво. Я бластер взял. Пластырь. Положил. Там еще один найти. Откуда? Ты живой? Да. Живи, ныть. Ебать, она простреливает. И где ее? Она идет сейчас его поднимать, Ярик, убей их. Где? Подними, пожалуйста. Ярик, подними. Да бегу я, ёп. Не ползи никуда. Я смотрю, чел бежит на меня, я ему в голову дал разок. Ой, охотник, жетон охотника. Ебаться в рот. Вау. Ёп! Ого, полегче, бля. У него аптечка есть? У кого? Того чела. Одна, блядь. Ты взял, да? Че, у тебя нет шапек? Я пролутался. Ну вот тут валяется одна. Где я стою? Не, нормально, Ярик вырубили так их. Ясень. Чел на меня прям бежал. Тебя можешь подлечить бластером? Давай. Полей меня нахуй. Сейчас, погодь. Отъебашь меня нахуй. Ты где? Стреляй в голову нахуй. На, черты не лечи. Это жизни что ли нет? Не до конца. Ебаные суки, да? Налетели нахуй. Тебя двое что отпиздили? Не, я одного горя положил. И этот тут по мне начала стрелять. Я даже не видел откуда. Ну, другая, говорю. Да. Вовремя ты подбежала, она чуть его не подняла, да? Угу. Она в тебя вообще не стреляла, что ли? Стрелял, почему мне пару пуль всадил. Ну, она дёру дала от тебя. Хуёрно. Обидно, наверное, тем челом, да? Ну, Нам тоже было бы обидно. Да. Это игра, ничего, не надо обижаться, а? Не, бывает прикипит иногда. Это форма... Ебать, тут стенок, Ярик. У тебя сколько стен? Добери все нахуй. У тебя сколько? 0. Я думаю, у тебя тоже есть, я думаю. Вообще же ктуху у нас с тобой давай. А сколько ты взял? 3 у меня. Блин, найти бы немецкий авчик. Да, Нифига, броник третьего. Еще одна стена. Мы напали на след стен. Гранаты, ёпт. Да, я тебе простые гранаты скину. Давай. Что, тебе не помещается? Не помещается. Ну ладно, остались все. То их кидать ты сам знаешь, не умею. Ну, давай сюда. Портрет второго нужен? Ну, у меня третий. Вот, иди сюда. Так. Давай одну стенку дам еще. Погодь. Так. Все. Вот тут неплохой, тем более двоих положили, да? Жетон охотник хорошая штука, да? Это понятное дело. Блин, что я так пуль много набрал? Надо аптечек, блин, набирать.
Это потом. У меня вообще, наверное, одна аптечка только. Она. Я догоню тебя. Куда идем? Мы тут все, что ли, обшмонали, да? Да. Погнали в зону вообще. А, далеко, что ли? Нихуя. Блять. Тут долететь нельзя на этой хуйне. Ну, вперед пешочком пойдемте. Только не через мост. Через воду? Ну, лучше тогда. Можно под мостом. Углю электричку. А там тоже дохуя всего может лежать. Поэтому я беру и иду туда аптечку. Смотри, осторожно, там нет никого. Белые трусы на окне твоем. Аптечку я набросил. Правда, не как всегда 5. Че, поплыли в тот дом? Осторожно. Блин, что надо доску встать, нахуй, поставить стенку, воду и все. Можешь стенку вот ставить? Да. Нихуя себе, я Что, не впервые знал? слышу, блядь. Да. Я так много раз делал, по воде именно. Я люблю, когда это люди по воде плывут, и стреляешь в них. Ну, это и понятно. Так легко убить Они их. тоже так любят, блядь. Цель — это легкая добыча. Ну, машине можно сбить. Блядь, так и знал. Че, Ставь стенку возле меня, блядь. тебя положили? Да, У меня инет лагает. я сдохну. А я жив? Нет. Че за нахер? А куда человек бежит? А как он нас двоих положил так легко? Интересно, откуда он стрелял, надо поискать? Вон одного вижу.